Ола, амигос! 20 декабря уже в 5 утра я отправился в дорогу. Хотел к 7 утра добраться до первых геоглифов. Проехался по почти безлюдной Ике и уже на выезде из города заехал на заправку. Заправился, выехал дальше, а в голове калькулятор продолжает работать. Ценник за бензин премиум, то есть наш 95-й, 16 солей. Курс порядка 20-25 рублей. То есть цена за бензин 320-400 рублей. Да ладно. Еду и просто не могу поверить, что бензин в этой стране дороже, чем в Европе. Но чуть позже закралась мысль, что, возможно, в Перу цена указывается за галлон, как в США. Забегая вперед, на следующей заправке задал этот вопрос, а там бенз был уже почти за 20 солей. И да, это оказалась цена за галлон, 3,8 литра. Отлегло. Капец, конечно, грузовиков, учитывая, что это раннее утро. Но очень понятно, почему. Железки у них по сути нету, поэтому все грузоперевозки идут именно автотранспортом. После выезда из города я вновь оказался в пустыне. Но не в классической с дюнами, а в более суровой. Плоской, серой и туманной. Дорога здесь была единственным признаком хоть какой-то жизни. Но даже в таких условиях оказалось есть место сюрприза. Перед городком Санта-Крус шоссе 1С неожиданно ушло налево в горы и обернулось довольно крутым живописным серпантином сквозь туман. И вот здесь я впервые столкнулся с одной неприятной особенностью местных дорог. Дороги в Перу красивые, так как часто идут через горы. То есть очень часто это горные серпантины шириной в одну полосу в каждую сторону. И столь же часто ты застреваешь на них за грузовиками, которые порой ползут в гору от силы 20 км в час. А для обгона, особенно на подъеме, нужна и хорошая мощность движка, и просматриваемая дорога, хотя бы метров на 200-300. Иначе ты просто вынужден плестись за фурой в том же темпе, что и она. И довольно долго. Серпантин закончился выездом к городкам Рио-Гранде и Пальпа. И вот здесь мы подходим к самому интересному. Между городками Пальпа и Наска на поверхности плато находятся знаменитые геоглифы Наска. Около 1000 рисунков и геометрических фигур и более 13 тысяч линий полос. И особенность их в том, что они очень древние, от 4 века до нашей эры до 5 нашей. И они огромные. Размер некоторых фигур достигает 100 метров. Например, ящерица имеет в длину 188 метров. Достаточно сказать, что большинство наземных геоглифов были замечены только в прошлом веке, когда появилась авиация и их смогли рассмотреть с высоты птичьего полета. Последнее изображение 37-метрового кота было случайно обнаружено в октябре 2020 года. Почти все рисунки выполнены в этом огромном масштабе и в одном стиле. Контур очерчен одной непрерывной линией, по сути канавкой глубиной 25-30 см. А идеально ровные линии и полосы уходят за горизонт, пересекая высохшие русла рек, взбираясь на холмы и при этом не отклоняясь от своего направления. Они настолько ровные, что это даже вызывает вопрос «как?» у современной науки. Также интересные вопросы вызывают и сами рисунки. Зачем они там? Для чего такие огромные? Почему именно такие рисунки? Например, рисунки обезьяны. Все бы ничего, но вот только обезьян в этих краях не водится. Я наметил по пути 5 смотровых площадок, чтобы вживую посмотреть эти невероятные геоглифы. Ближе к Пальпе геоглифы были на склонах холмов, и их можно было рассмотреть с земли. А вот самые знаменитые и большие рисунки в пустыне Наска находятся на земле, и их реально можно увидеть только сверху. Это было как раз на 4-й остановке. Там на шоссе 1С парковка с 2 смотровыми вышками. Но даже с вышки можно увидеть только 3 фигуры. Ящерицу, причем дорога пересекает этот геоглиф, буквально отрезая ей хвост, а также дерево и руки. И то под довольно сильным углом. Я рассчитывал поснимать геоглифы дроном, но и тут возникли сложности. Во-первых, с высоты порядка 100 метров геоглиф виден хорошо, но куда лететь к следующему, не видно и непонятно. Надо взлетать выше. Но во-вторых, с высоты в несколько сот метров геоглифы уже почти невозможно различить на экране пульта.
И в-третьих, оказывается, полеты дронов там вообще запрещены, о чем мне любезно сообщил человек в форме охранника. И я довольно быстро понял, почему. Там регулярно летают небольшие самолеты с туристами на высоте всего метров 300, показывая геоглифы с правильной высоты. Потом, кстати, увидел и аэропорт, откуда они взлетают. Рейчи Неуман. И сейчас, честно говоря, я думаю, что аэроэкскурсия – это единственный способ нормально увидеть эти невероятные рисунки. Но пора ехать дальше. Дорога была относительно пустынной, а ландшафт стал постепенно меняться. Сначала подрастянула облачность, и солнце сделало пустыню намного ярче. Потом на горизонте слева замаячили холмы и горы, которые то подбирались ближе, то отступали вдаль. И затем дорога вышла к океану, ветер с которого бодро наносил песок прямо на дорогу, создавая непередаваемые картины какого-то постапокалипсиса. В итоге горы подошли таки вплотную к океану, заставив дорогу уйти в очередную фазу серпантинов. Невероятно красивых и порой безумно медленных. Было уже прилично за полдень, а я с 5 утра ничего не ел. Так что обед в запланированном ресторанчике Фернандо в Чале оказался очень кстати. Но я и представить не мог, что это будет еще и красиво. В ресторане, оказалось, есть зона со столиками прямо на берегу. Идеальный гарнир к креветкам в виде океанского прибоя. А после Чалы пошел самый настоящий дорожный кайф. Дорога часто шла вдоль океана, но не по прямой. Это были 200 километров почти сплошных серпантинов, при этом с отличнейшим асфальтом. И виды вообще супер. Короче, это была бы идеальная дорога, если бы не трафик. Приехали. Похоже, впереди что-то произошло, уже выстроилась пробочка, в основном, кстати, из грузовиков. Вот мой Mitsubishi. И дальше туда ставим БХЗ докуда. Скорее всего, ДТП какой-нибудь. А другой дороги нет. Да, с такими ответственными скалами здесь запросто может быть просто обвал. И все, привет. Примерно так это и есть, да. Ага. В итоге в ожидании доступа к обочине мы простояли всего минут 30, но появился еще один фактор. Потом пришлось обгонять кучу грузовиков. А это было очень долго. Благо, что пейзажи вокруг были потрясающие. Так что даже в низком темпе нашли свои плюсы. Было время поглазеть по сторонам. В итоге в Каману приехал уже в сумерках. Еще и встрял в очень плотных пробках в самом городке. Заехал там на заправку, где, кстати, и убедился, что цена указана за галлон. И все, дальше наступила ночь. А шоссе Панамерикано С ушло в горы, в сторону Арекипы. Но океанская часть этой дороги оставила в душе невероятно яркие воспоминания.